Добрый день, друзья! Сегодня такая интересная тема, как ужасный скрип в салоне Калина, доносящийся откуда-то сзади. Я вам сразу, без лишних предисловий, хочу показать, откуда он доносится. Данный скрип начал у меня доноситься где-то, наверное, через год после того, как я купил новую машину. Я не сразу нашел, откуда он, но потом понял, что доносится он вот от этого вот уха. Видите, оно обмотано у меня вот так вот изолентой, но изолента уже вся, как это сказать, истерлась вся изолента, и он снова начал доноситься. То есть вот это вот ухо крепится двумя, вон там один и два шурупа под крестовую отвертку, но я не смог их открутить, чтобы его полностью удалить. Хотел обрезать, но не стал. Решил оставить, просто обмотать изолентой, и это помогает. Но помогает примерно, наверное, на год, пока изолента не стирается. Вот это вот ухо входит вот в эту вот дыру, как вы понимаете, в сиденье. Механизм запирания там, конечно же, сразу же сломался, не работает. И вот об эти вот пластиковые детали, может быть, там внутри какие-то пластиковые детали, трется и ужасно скрипит. Просто ужас как скрипит. В общем, решается это следующим образом. Вот это вот все нужно хорошенько так обмотать изолентой. И примерно на год вы забудете об этом скрипе. То есть сейчас я вот эту старую изоленту снимаю, обматываю новый. И примерно год живу без скрипов, без шумов. Ну и на той стороне точно так же делается. Но там почему-то меньше скрипит. Там года на полтора хватает. Вот таким вот образом я сюда абсолютно просто намотал изоленту. Буквально за 2 минуты. И теперь я надолго избавлен от этих ужасных скрипов. Если у вас такая же проблема есть, можете решить ее вот таким вот простым, очень по-советски элегантным способом. А я с вами прощаюсь. Всем пока.